Приветствую всех, с вами Михаил. Сегодня у нас на обзоре вот такая вот клавиатура от компании Thermaltake. Я ее еще не распаковывал. Сделаем это при вас. Я, честно говоря, не вижу особого смысла тестировать клавиатуры на протяжении долгого времени, потому что у нормальных производителей они сейчас все примерно одинаковые. Поэтому давайте сразу взглянем, что она из себя представляет, какая комплектация и так далее. Обычно клавиатуру я дербанил гораздо раньше и смотрел уже, не имея возможности вам показать, что она из себя представляет. Ну вот непосредственно, когда вы открываете коробочку. Думаю, что, по крайней мере, это будет интересно взглянуть, как тут все устроено. Можно только порвать, наверное. О, какой провод толстый. Делюсь с вами впечатлениями. Прямо все у меня, попадало прямо на лету. В коробочке имеется... Неужели диск положили? Зачем диск? Нет, это не диск. Это просто бумажечка. Клавиатура механическая, RGB, естественно. И чем она интересна? Она на свечах Cherry MX Speed. Это все выбрасываем, потому что кому нам надо. Вот, нет, смотрите, зря я так сказал. Мы вот сейчас достанем вот эти штучки, а вот это вот выбрасываем. Так, клавиатура. Конечно, мне не очень нравится то, что опять у нас провод толстенный, но с другой стороны, толстенный провод это вот для того, чтобы дополнительный хаб работал. Видите, вот здесь под проводом есть еще один дополнительный хаб. Я надеюсь, что он USB 3.0. Cherry MX Speed. Чем это интересно? Тем, что клавиши на этих свечах срабатывают быстрее, чем обычные Cherry. Итак, первое впечатление. Мы ее еще не подключали, потому что все равно свет светит, и вы сейчас вряд ли увидите подсветку. Я лучше в конце ролика вам ее включу и посмотрите, что здесь с подсветкой. Собственно, вам понадобится два USB порта для того, чтобы ее запитать. И также, смотрите, здесь есть дополнительный провод для того, чтобы подключить ваши наушники. То есть, можно будет ваши наушники воткнуть прямо в саму клавиатуру. Что я могу сказать? Провод не нравится, слишком толстый. Остальное, вы знаете, очень даже приятненько. Матовый пластик. Ничего абсолютно лишнего. Здорово. Единственное, что я все-таки больше люблю скелетоны, потому что не на скелетонах, вот видите, там железная такая, судя по всему, подкладочка. Кстати, то, что металл есть, это прям вообще очень здорово. Смотрится клавиатура классно. Правда, мне очень нравится, как она смотрится своей простотой, лаконичностью и приятностью. Но вот лично для себя я выбираю все-таки клавиатуры на скелетоне, потому что их гораздо проще чистить. Вот сюда вы что-нибудь просыпите случайно абсолютно, и вам придется разбирать клавиатуру для того, чтобы ее почистить. Так, давайте смотреть, что у нас с клавишами. Да, как я и говорил, это Cherry MX Speed, то есть, видите, такой серо-белый переключатель. Он срабатывает быстрее, чем обычные Cherry. Хотя сейчас уже есть, в общем-то, оптика. И не знаю, механика кому-то сейчас нужна или нет. Потому что оптика, она, повеселее будет. Но с другой стороны, почему нет? MX Speed. Слушайте, она тихая. Смотрите, как классно. Она не громкая совсем. И отличнейшие стабилизаторы даже на пробеле. Ребят, смотрите. Я вам сейчас поближе покажу. Вот пробел. Смотрите, я его нажимаю. Причем по бокам даже нажимаю. И он ходит абсолютно ровно.
Классно. Вот это прям молодцы. У меня вот сейчас я работаю на оптике, у которой пробел плавает. Ну, то есть я ей полностью доволен, а вот этот пробельчик явно лучше. Не знаю, мне очень нравится. Шрифт. Я обычно, знаете, так как я все-таки дизайнер, очень долго проработал, я обычно придираюсь к шрифту. Здесь же шрифт очень даже приятненький. Я не обратил внимания на то, какие у нас кейкапы. Но это тоже не даблшот. Это тоже крашеный пластик, насколько я вижу. Но, с другой стороны, это тоже неплохо. Я только в откровенно дешевых моделях видел, чтобы клавиши стирались со временем. Мне откровенно клава нравится. Серьезно. Вот недавно у меня не вышел обзор клавиатуры, который я снял, в котором я раскритиковал клаву от довольно-таки известного производителя. И этот обзор увидели только подписчики мои платные. Потому что заказчик непосредственно сказал, что клавиатуру уберут после моих комментариев на доработку. Потому что не все там было далеко хорошо. Там был конский пробел, там она была хуже, чем это. А это мне прям нравится. Очень классно. Серьезно. Если бы я не был практически на 100% доволен своей нынешней клавиатурой, я бы поставил эту хотя бы из-за того, что, смотрите, здесь есть крутилочка. Вот. Здорово, громкость. Удобно. Удобно. Здесь есть мультимедийные клавиши. Нажимаются, кстати, очень приятно. Но это не механика, естественно. Я прям чувствую, что это обычная мембранка. Но вы не будете их нажимать настолько часто, чтобы это стало проблемой. Да я знаю, что многие пользуются до сих пор мембранками и, как говорится, вообще не парятся. Я вас, ребята, прекрасно понимаю. Но у меня исключительно приятные впечатления. Что у нас сзади? Сзади массивные ножки. Причем двойные. Можно вот такие большие выдвинуть. Так, а вот здесь вот у нас резиночки, к сожалению, на них я не вижу. Нет, все-таки есть резиночка, но она какая-то не очень липкая. Вот, смотрите, здесь липкие резиночки, их много. 3 штуки стоят по центру и по бокам. А вот эти резиночки здесь какие-то не очень липкие. Ну, сейчас посмотрим, как она скользит, не скользит. Вот, можно пониже, повыше сделать. Здесь 2 ножки как бы. Если не выдвигать их, то вот резиночки 2 тоже имеются. Ну, короче говоря, сейчас посмотрим, как она скользит, не скользит. Значит, без ножек. Ну вот у меня стол ходуном ходит. Она вообще как мертвая стоит. Так, все, микрофон вернулся. Задел случайно клавиатурой микрофон. Выдвигаем ножки, посмотрим, как она скользит или не скользит, когда выдвинутые ножки. Потому что пока что у меня к этой клавиатуре ровно одна претензия. Это толстый провод. Но, опять же, не избежать этого. Она и так, ребят, не скользит. Серьезно. Вот этих вот ножек 3, которые одна здесь, одна здесь, одна здесь, хватает, чтобы клавиатура, ну вот, понимаете, да? Она как влитая. Есть USB-шка, есть подключение наушников. В общем-то, мне нравится. Посмотрим сейчас подсветку. Да, чуть не забыл. Прежде чем мы на подсветку посмотрим. Видим, что у нас есть приспособление для снятия кейкапов в комплекте. Ну, такое дешевенькое пластиковое, но, как говорится, спасибо, что есть. И есть дополнительные клавиши. Вот на них мне взглянуть хочется отдельно. Ну, я же тебя открыл. Давай. Ну, клавиши дополнительные. Это у нас, соответственно, VSAD и что-то там еще. Они тоже крашеные. Ну, ничего, нормально. Красненькие кнопки для того, чтобы поставить их на основные игровые. Вот их тут несколько штук, видите? Вот. Давайте посмотрим все-таки, как она светится. Я сейчас выключу свет. Но сначала нам надо будет подключить это дело к нашему Intel NUC.
не люблю провода такие все-таки, потому что они жесткие. Но с другой стороны, запихнул его под монитор, и не очень это дело все мешает. Вставились провода. Звук мы вставляем тоже вот. Вот, смотрите, у меня здесь Intel NUC маленький стоит. Давайте его включим, посмотрим, что будет с подсветкой. Прям первое включение. Я выключаю свет. Смотрим, как теперь сейчас она заработает. О, лампочки загорелись. И подсветочка такая мягенькая, приятненькая пошла. Но, наверное, все-таки настройки моей камеры сейчас стоят не очень. Ага, вот. Нет, все-таки смотрите, как засияло. Ну, прям вообще. Мне, наверное, все-таки придется ее поднести чуть поближе, чтобы вам было видно. Потому что настройки камеры я, наверное, все-таки сделал слишком темноватые. Но я должен сказать, что в жизни подсветка смотрится очень даже прикольно. Дело в том, что задник у нее не белый. Знаете, вот у Корсара, который у меня до этого я долго пользовался, у него задник был белый точнее, а здесь серебристый. И вот этот вот серебристый задник, он отражает очень даже неплохо и так благородненько. Короче говоря, мне нравится. Режимы. Ну давайте что-то включу, какой-то свет включу, чтобы было понятно, что у нас какой-то свет имеется. Вот так вот сделаем. Короче, ребят, я не хочу ковыряться в софте, это никому нафиг не нужно, потому что у всех это все одинаково сделано. Но вот эту клавиатурку я бы, по крайней мере, мог рекомендовать для того, чтобы посмотреть. В магазине обязательно пощупайте. Прям приятная. Вот редко, когда могу сказать про клавиатуру, что она мне сразу понравилась, потому что я их видел уже миллион. И для меня они почти все на одно лицо. А вот такую я бы стал, честно говоря, использовать. Ну, то есть, прям вообще хорошо. Я всем доволен. Ставлю этой клавиатуре лайк. Спасибо всем, что смотрели. Я не знаю, напишите в комментариях, понравился ли вам такой формат обзора. Наверняка будете писать, что нифига не рассмотрели подсветку. Но, напишите, если так. Или напишите, что все хорошо. Я буду знать в следующий раз. Ставьте пальчики вверх, мне будет очень приятно и полезно для канала. Если вы здесь впервые, подписывайтесь, буду рад вас видеть снова. С вами был Михаил, всем пока. Знаете, что еще забыл дополнить? Клавиши русские подсвечиваются, то есть шрифт русский тоже подсвечивается, но не так хорошо, как английский. Сейчас объясню почему. Смотрите, светодиод расположен сверху. Видите, да, сверху клавиши он расположен. А российские символы, кириллица у нас всегда расположена снизу. Ну, здесь цифровая клавиша, но это не важно. В общем-то, наверное, вот это только недостаток. Но это очень маленький недостаток. Все. Всем пока.